Первые лица государств. Все-таки они живут особенной жизнью. Интересно узнать, какой. Но безопасность, охрана. Есть вариант узнать. Президенты? Нет. Короли. Десятки королевских дворцов вдоль 250 километров скоростного шоссе. Понятно, того времени. То есть вдоль реки. Самая длинная река Франции. Длинная, но мелкая. Дамбу раз 5 достраивали. Длинная, мелкая и разливается. Огромный мост. Отсюда просто игрушка. Не море, не океан, всего лишь река. Но какая громадная. Нет, все-таки устье Луары впечатляет. Но что устье по сравнению вот с этим, с Атлантическим океаном? Огромный, опасный, могучий. Сейчас отлив и тихо. Раздолье для детишек. Но не только для детишек. Я тоже ракушки насобирал. А что? Сувенирные, атлантические, на память. Похоже, сейчас отлив, и мы увидим настоящее дно океана. Так себе дно. Камни разбросаны, песочек не насыпан, везде ракушки, не почищено. С одной стороны, конечно, холодно, а с другой стороны, ведь Атлантический океан. Хочешь к морю? Пожалуйста. Только купаться нельзя. А у меня всегда так. В 50 километрах по течению реки находится самый крупный город долины Луары – Нант. Древний город, королевский, но не совсем королевский. 3000 лет назад здесь жили люди, которых мы называем галлами или кельтами. 2000 лет назад сюда пришли римляне, но через 300 лет их империя ослабла, и сюда хлынули германцы. Потом все перемешалось, и получились французы. Но не везде. В Британии до сих пор живут потомки кельтов. Много веков в столице непокоренной земли – Нант. Уверен, здесь будет крепость, огромный собор и старый уютный центр. Я Нострадамус, хотя во Франции везде так. Вот палата герцога, здесь жил военный гарнизон, здесь он воевал. Абсолютно настоящая боевая крепость. Кощунственно в этом храме средневековья выглядит лифт. Кощунственно, но удобно. Не, молодцы. Бесплатный вход, бесплатные туалеты. Супер. Огромный собор святых Петра и Павла. Тихо, прохладно. Богатейшая история у собора. Здесь каялся перед смертью прототип синей бороды. Остальное я забыл. Во время Второй мировой войны Нант разбомбили англичане. Здесь были немцы. Что делать? Но не полностью. Что осталось? Красивейшее. В Нанте есть все, чтобы быть центром туризма. Никого. Туристов нет, народу мало. Ну, так приятно. Не знаю, чем город не угодил туристам,
Но где все французы? А, вот они. Сидят, общаются, выпивают. Молодцы. Над, спасибо за прием. Все здорово и удобно. Даже парковку можно оплатить пластиковой картой. Нечего гостям города о монетах переживать. Раз уж мы доехали из Москвы до Атлантического океана, буквально пара слов о наших дорожных приключениях. Для путешествия по Европе существуют скоростные современные автомагистрали. Только не для нас. Куда мы заехали? Огромный карьер. И никого. А вот и электростанция. Просто красота. Мы решили ехать во Францию через Прагу. А вот и Чехия. Вот это Чехия. А вот это Польша. А вот это по речке. Граница. Замечательный переход. Именно так я и представлял себе границу. Ладно, едем дальше. Германия? Нет, нам вообще не туда. Чехия, слава богу. Впереди дальняя дорога, Прага. Красавец, Леша. Здорово. Заблудившийся в Европе одноклассник, пиво. Купай пива немного, ведь у нас впереди Франция. Нет, мы действительно спешим во Францию. В незнакомой стране лучше ездить медленнее. Только не здесь. Германия, я тебя обожаю. Платить или не платить за туалет? Для немцев нормальный вопрос. На стоянках с заправками они платные. Просто парковка. Где заправок нет, бесплатно. Но жвачку не продадут. Подарок. 10 евро за бак топлива. Нет, не потом, не баллами. Прямо сейчас и наличными. Надо только съехать с автобана. Правда, лишние 10 минут мучаешься на второстепенной немецкой дороге. Смотришь на чистоту, порядок. Франция. И первый город на пути – Мец, столица Лотарингии. Важнейший в истории отношений Франции и Германии регион. Все как в сказке. Жил-был король, Карл Великий. Было у него 3 внука. Одному досталась будущая Франция, другому будущая Германия, а третьему то, что посередине. И звали его Лотарь. Вскоре он умер. Чье это наследство Франция с Германией выясняет уже более 1000 лет. Чудесный город с древней историей. Великолепный собор. Сказочные мостики над рекой. Что-то Мец вообще не катит. Быстро я звезду поймал. Но прошу меня простить, ведь впереди Париж. Небольшой эксперимент. В этот раз постараюсь не покупать билеты на метро. Будем ездить по Парижу на машине и периодически парковаться. Отличная идея. Просто супер. В Париже, как это точнее сказать, очень много машин. Еще мотоциклисты жмутся между колесами. Эвакуаторы работают. Плюс паркоместа радуют размерами, как раз под мою машину. Ну, с размером машины, честно говоря, проблемы уже есть. Вот кто бы удивлялся. Словом, я генератор гениальных идей. Как ни странно, парка с парковками особых проблем нет. Не знаю, что сказать. О, здравствуйте, людишки из 90-х, собиратели подписей. Знаем, видели. Продавцы дурацких сувениров по сравнению с этим. Даже хорошо. Нет, ну что такое? Ну почему дождь? Ничто.
не помешает мне искренне любить Париж. За красоту, за стиль. Но не красавец, а эти. Даже на полицию любуешься. Чугун. Детали, детали. Сколько здесь к ним внимания. Почему-то каждый раз удивляюсь размерами Мулен Руж. Мулен Руж. Ну, очень маленькая мельница. Итог дня. 4 дневных билета на метро стоят 28 евро. Парковка обошлась в 10. Чудеса. Но не бывает совсем хорошо. Ладно полиция, ладно жандармерия. А вот военных с автоматами наголо я в Европе еще не видел. Мы покидаем Париж. Впереди у нас крепости, рыцари, оружие. Я ж хочу в Версаль. Хорошие новости. Мы едем в Версаль. С другой стороны, проезжать мимо и не заехать красиво. Что еще скажешь? Очень красиво. И сегодня здесь праздник. Не наш праздник. Сам дворец закрыт, открыты только сады. Свежим воздухом подышать, пофотографировать, видео поснимать. Красота. Вообще странно. На камерный микрофон заставили снять. Треногой пользоваться запретили. Я что, вот с таким микрофоном французскому телевидению конкуренцию составлю? Наконец мы на месте. Настоящий королевский замок. Вот это крепость, вот это замок. Мы в самом центре Франции. А короли английские. Такова история. Пару веков Англии правили короли-французы. Вот отсюда родом. Постройки старые, романский, доготический стиль. Судя по стенам, ребята серьезные. Подорожник. Вот лучший символ рыцарской семьи. Как им это пришло в голову? От его латинского названия династия известна как Плантагенеты, Ричард Львиное Сердце, Ланкастеры, Йорки. Все французы. Кстати, Ричард побывал в Англии за всю жизнь. Раз 5. Закрыто. Не повезло. Столько ехали и закрыто. Что теперь делать? Придется смотреть на Луару, посетить огромный собор, побродить по старому центру. Вот даже в деталях не хотят от средневековья отказываться. Вместо звонков – колотушки. Тук-тук-тук, дорогая, я пришел. И весь квартал просыпается в час ночи. Извините, меня шеф на работе задержал. Словом, день полностью потерян. Едем дальше. Непонятно, что за замок. Не знаю, что это. Просто мимо проезжали и зашли. Нет, ну как можно проехать мимо такого замка? Он просто замечательный. Привязано. Жесткая сеть. Просто парк. Просто винный ресторанчик, просто отель. Ощущение так везде. Что это? Замок, дворец, вилла? Французы не заморачиваются. У них все это шато. Дренаж. Русская Википедия об этом месте ничего не знает. И неудивительно. 300 шато в долине Луары. Такая гиперрублевка. Кстати, почему здесь? Чем Париж королям не угодил?
Не нравились королям города в средние века. Народа непонятного много, грязь, поохотиться негде. Другое дело Луара. Замок можно построить, а кто нужен, сам приедет или рядом поселится. Диана де Пуатье, владелица жемчужины долины Луары, замка Шинансо. Нет, не аристократка голубых кровей. Нет, не вдова богатого дедушки. Самая знаменитая королевская любовница. А куда без них? Ему 15, ей 35. Любовь с первого взгляда. Король ей замок подарил. Какой скандал был! Ведь подарил королевское, то есть государственное имущество. Ай-яй! И где же нам припарковаться? Иностранцы в Париж, парижане в провинцию. Понятно, логично. Ну куда? Куда с собаками, с детскими колясками? Музей же. Все разрешено. Ну, почти все. Во дворце много комнат. И когда вам надоест одна комната, можно зайти в следующую комнату. Все-таки мне кажется, что от старой обстановки не все осталось. А вот в этом кабинете все на месте. Именно так видела Луару прекрасная Диана Пуатье 500 лет назад. Лучшие королевские блюда Франции. Каких же здесь барашков готовили? Электродуховка, микроволновка, блендер, миксер, керамические ножи. Как они без всего этого готовили? Не знаю. Любили французы перепланировки. Глобальные. Донжон. Именно так французы называют внутреннюю башню-крепость. Только его оставила от старого замка Диана Пуатье и полностью перестроила центральную часть. После смерти короля поместье вынудили продать государству. Король подарил, значит подарил. Не разделяла Екатерина Медичи, вдова короля, в восторге мужа Дианой. Нет, даже дворец перестроила. Павильоны над рекой – ее творение. Идиллия, великолепные сады, замечательная архитектура, действительно жемчужина долины Луары. Но это дворец, а мне интересны рыцарские замки. И я знаю один. Огромный охотничий королевский замок. Мы обязаны там побывать. Небольшая долина Луары, но не селились обладатели замков кучками. Ездить приходится прилично. Лучше селиться в центре, около города Тур. Так поступают все туристы, но не мы. Настоящая французская глушь. Мы вот там живем. Медвежий угол. Даже сотового сигнала нет. Нет сети. В общем-то, ничего особенного, но есть нюанс. Эта деревня на пару сотен лет старше Москвы. Ле Гуедениау. Гуадено. Не знаю, как это произносить. Гудено. Куда им столько лишних букв? Ну, хоть с этим названием проще. Мулихерне. Извините за мой французский. Конечно, Мулихерне. Вот собор, его заложили в XII веке. Но к этому мы привыкли. А представляете, что еще есть в деревне на 50 домов? Мэрия. А вот и мэр. Ладно, это лирика. Где жить будем? Целый средневековый дом. По цене квартирки рядом с Туром. Настоящий, древний,
Ни сантиметра гипсокартона, ни грамма. Центральная балка и дополнительные. Лучшая охранная система второй половины 1579 года. Сделана качественно, работает до сих пор. Запорная система. Ремонту не подлежит. Лет 100. Что если даже кто-то прорвался через вот эту дверь, у вас всегда остается возможность отстреляться через вот эти щели. В нашем распоряжении целое хозяйство. 20 соток 3-сантиметрового газона. У нас на участке даже пальмы растут. Они, конечно, маленькие и вряд ли вырастут большими, но все равно это настоящие пальмы. Качели. Веранда. Хозяйственный выход. Здесь можно прекрасно посидеть и отдохнуть. Бамбук. И куча соседей. Красивые такие соседи. Вкусные. А еще этот дом дал нам удивительное ощущение старины. Не знаю, как это описать, но неплохо жили люди 500 лет назад. Нет, солнечные очки в поездке не понадобились. Плюс 12 градусов вечером. Как? Так встать? Но мы-то с севера, нам не привыкать. Только вот сейчас отопление включу. Вот эти непонятные дрова, а вот это береза. Но не умею я костры разводить. А вот когда разгорится, тогда тепло и приятно. В общем, жизнь в деревне всем хороша. Но есть один нюанс. Дополнительный перепробег. 30 километров в каждую сторону. Полчаса минимум. И вот ты едешь эти дополнительные полчаса и мучаешься. Это наша полоса, это встречная полоса. Здесь двустороннее движение. А почему мучаешься? Да я заблудиться здесь рад. Лавандовое поле. Какой запах! Навигатор говорит, надо ехать прямо. Но там виноградник, проезда нет, придется разворачиваться. Зато увидели, как растет виноград, Вот, видимо, погиб. как его меняют, как подрезают лозы. Все очень системно. И везде дренаж. И, кстати, это лучшие дороги, которые я видел. Нет, немецкие автобаны вне конкуренции. Во Франции они тоже есть. Тоже с заправками, туалетами, тоже с отличной разметкой и покрытием. Но вот когда Франция позволит их себе сделать, как Германия, бесплатными, тогда с Германией и посостязается. Но вот второстепенные дороги Франции лучшие. 3 размера знаков. 3 небольшие для городов, есть знаки нашего размера, но и этого французам мало. Метр, не меньше. Только заметьте. Все-таки не заметили? Напомним. Табличка «Раппель» под знаком, и понимаешь, что уже пару километров напрашиваешься на штраф. Словом, лучшая система дорожных знаков, которую я только видел. Вот очередное шато с садом и лошадьми. Ой, что-то шумят. Вот в чем дело. Ленятся французы ворота закрывать. Ну, хоть бы табличку покрупнее повесили. Туристы же кругом. Ладно, ладно. Извините, уходим. Excusez-moi. Шинон. Великий замок, оставшийся в истории на века. Вход на 4 – 34 евро. Полуразрушенный замок, полупустые комнаты. Заманчиво. А вот это действительно разочарование. Шато Самюр на реставрации. Замок красивейший, но, к сожалению, на реставрации. Я ничего против не имею. Но как же жаль, что эта реставрация случилась при нас.
Все огорожено, кругом каменоломня. А нам и так хорошо. Гуляем королевскими тропками вокруг замка в абсолютном одиночестве. Эксклюзив. Да аккуратно как-то реставрируют. Все из камня, работы уйма. Представляю, сколько все это стоит. 4,5 миллиона евро. 4,5 миллиона за весь замок? Французы, вы хоть дела-то делать умеете? Ладно, молчи, грусть. Даже есть захотелось. Обычный Карфур. По-французски перекресток. Одноклассник Ашана. Все как у нас. Но есть нюансы. Франция окружена 2 морями и океаном. И это весь рыбный прилавок? Да здесь и рыбы нет. Одни морские гады. А вот чего во Франции море? Это вина. Ряд красного, ряд белого, ряд игристого и розового. Как его выбирать? Если в кармане всего 3 евро, французские виноделы предложат десяток сортов. Есть 5-10, впереди часовое раздумье, что же выбрать. Не очень люблю вино. Пиво я люблю. Словом, мне 2 на вечер. Идем за молочкой. Московская цена, и этому я не удивлен. Хватит отовариваться. Нас замки ждут. Очередное неопознанное шато. Очередная машина времени. Просто игрушечный городок. А вот и знакомый значок. Окей, мы к вам не идем. Фотографируем только со 100 метров, и ваше расположение никому не выдадим. А вот и Блуа. Здесь жила знаменитая флорентийка Екатерина Медичи, вышедшая замуж за французского короля Генриха II. Влиятельнейшая особа XVI века. Вот не хотел бы с ней обедать. Известная отравительница была. В собор зашли, в замке побывали, сувениры купили, по городу прогулялись и даже дракона видели. И вообще это красивейший из городов Луары. И здесь вам рады. Даже туалеты бесплатные, только гуляйте. Во Франции обед. Ни одной свободной лавочки. Да хоть в машине, хоть на траве. Главное, чтобы багет был свежий и вино вкусное. Все, никаких остановок, едем в настоящий рыцарский замок. Вот это замок, вот это настоящий замок. Yes, я ее увидел, настоящую корону. По-моему, не золото. Огромный, красивейший, каменный. Кухни и покои находились так далеко друг от друга, что выделили целую комнату для дополнительного разогрева пищи. Она остывала, пока ее несли из кухни к столу. Не знаю, как объяснить. Я не помню, кто был архитектором этого замка, но лестницу здесь конструировал сам Леонардо да Винчи. Хитрая такая, из 2 винтовых состоит. Парковка платная и не самая дешевая. Полный аншлаг. Билеты, похоже, здесь уже давно продают. Пройдите через рамочку, раскройте рюкзак, оставьте штатив. Не разрешили брать с собой треногу, ну, что сделать? Оставили ее на охране. Ощущение, король отсюда и не уезжал. Галерея.
оружие. Но не это поразило меня больше всего. Крыша. Во-первых, она каменная. Во-вторых, здесь хоть в футбол играть можно. Ну, хорошая крыша, надо сказать. Я бы от такой на даче не отказался. Можно гулять, можно отдыхать. Наверное, пикник можно делать. Настоящий королевский променад. Кстати, вот и он сам, Франциск I. На гербе саламандра. Почему? Живет она здесь, а я думал в Африке. Огромные камины. Можно зайти внутрь, вообще не нагинаясь. Все как положено. Внутренняя церковь. Если бы не распятие, честно говоря, не подумал бы, что это церковь. Спальни. Святая святых. Спальня короля. Приемная. Пожалуй, единственное место, где можно посидеть в замке и, кстати говоря, на довольно старых стульях. À travers mes souvenirs d'enfance, la presse, des rapports et les rencontres que j'ai menées. Трон. Настоящий. Хотя, конечно, обычный стул. Великолепный замок. Огромный сад. Но все-таки не это я хотел увидеть в долине Луары больше всего. Красивейший город. Великолепная атмосфера. Королевский дворец. Замечательный вид на долину Луары. Все это мы уже видели. Но именно Амбуаз вдохновлял последние 3 года великолепного Леонардо да Винчи. Сюда его пригласил король Франциск I. Кстати, художник приехал не один. В подарок королю он привез Мону Лизу. Именно с тех пор она живет во Франции. Интересная история. Путешествуйте. Всего хорошего.